Ну, лирика. Называется «И вновь весна». Впервые не со мною она пришла к нам всеми жданная пора. Но только пусто как-то на душе. По правде даже за душою. Пришла туда, где нет тебя. А в мае будут запахи дурмана. Они всегда тревожили меня. Всегда с тобой. И это без обмана. Люблю цветущие сады. И яблонь белых паутинки. У груш новейших белые шары. Невест черемух словно на картинке. Она пришла впервые без тебя. Задену в память наших отношений. Лишь на закате тронет песня соловья, бредущую как тень. Пора незнакомой тропинки. Она сейчас в один конец. На место то, где мы весной с тобой когда-то повстречали. Там пусто все, как скажем, и вчера. И ветер с ветром белую березу обнимает. Весна сама любви слова. Весна должна быть только лишь весною. И не всегда нам нужно, может быть, искать в душе слова. Они как тень твоя, бредущая за мною.